тыкву посадил. Тоже в пакете. Меня спрашивают, куда деваться трава. Вот так, денно и ночно она ликвидируется. Вот из-за этого травы у меня на огороде нет. Постоянно то там выкопаю. Все. 3 гнезда тут посадил. Она у меня 6 тут садила. Я 3. Хватит. Все равно не вырастет на Николу. А вот трава сушится. Загибнет, и на парник